Здравствуйте, уважаемые зрители! Сегодня я покажу вам, как устранить проблемку с вентилятором на видеокарте. Смотрите, включаем компьютер, и наш вентилятор очень медленно крутится, практически не охлаждает видеокарту. Проблемку можно легко устранить. Сейчас мы снимем радиатор и смажем наш вентилятор. Так, пошли сюда. Для этого нужно снять. Снимаем ее. Так. Снимаем. И разбираем дальше. Так, откручиваем. Сам вентилятор откручиваем. Кажется, нашел. Так, отлично. Все. Так. Теперь открываем заднюю наклейку, срываем ее не полностью, чтобы легче было потом приклеить назад. Так. Вот. Добрались. Сюда нам нужно сделать инъекцию с веретенным маслом, машинное масло. Так, несколько капель туда достаточно. Все. Пожалуй, можно закрывать. Так. Немножко растеклась. Аккуратненько вытираем и заклеиваем обратно. Можно скотчем для надежности. И вот таким методом я иногда делаю. Так, тоже хорошо. Все, теперь устанавливаем все это на место. Собираем. И устанавливаем для теста. Иногда бывает, что вентиляторы очень сильно подгорели, перегрелись, я имею в виду, то тогда, конечно, это уже не поможет. Вот, закручиваем все винтики на место хорошенько и устанавливаем на видеокарту. Не забываем заменить термопасту обязательно. Так. Наносим слой термопасты. И устанавливаем на место наш радиатор. Так. Есть.
Но чтобы не сколоть процессор, вот. Сейчас посмотрим, как оно будет работать в компьютере. Так. Включаем. Ну вот, как видите, крутится она достаточно быстро и работает без проблем. Изображение есть, видеокарта запустилась. Ну, я имею в виду. Так что ремонт успешно завершен. Спасибо за внимание. До свидания, до новых встреч.